Народ, всем привет! Всех приветствую на своем канале. Решил записать небольшое видео. Это видео будет полезно для владельцев данного автомобиля Haval Julion, как у меня. Неважно, первого поколения, как у меня, или который рестайлинг вышел, роли не играет. Это, скорее всего, будет у каждого, или через одного, роли не играет. Расскажу, что случилось у меня, как этого избежать, или как это отремонтировать, сколько это будет стоить. За что-то просили деньги, что-то сделали бесплатно. Вот. Это видео, кому не интересно, можете сразу его переключать. Это видео рекомендательное, познавательное, вот, для владельцев, у кого есть. Ну или кто собирается машину покупать, вот, с чем может столкнуться. Начну по порядку. Дождливую погоду у меня уже давно был свист с правой стороны. Вот. Он то был, то проходил, еще чего-то. Вот. В последнее время были сильные дожди, и при езде, именно при езде, при включенном климате, да, когда, сами знаете, окна запотевают, ты включаешь кондиционер, там обдув, да, и начинаешь, чтобы этот запотевание убиралось. Так вот, появился сильный свист справа, где генератор, плюс ошибка аккумулятора. Вот. Позвонил официалам, сказал проблему. Мне сказали, что 100% нужно сделать подтяжку ремня генератора. Вот. Ну, я сам догадывался об этом, просто вам рассказываю. Записался к дилеру, приехал, машину отдал, буквально там за полчаса мне ее отдали, ремень подтянули, мастер показал и поставил там метку, как должно было быть, как было. Вот, то есть проблема это все, она исчезла. Второй момент. Чтобы там вода не попадала туда, в принципе не попадала. Это для владельцев и этих машин, как бы, рекомендация. У кого даже защита есть. С правой стороны, когда колесо там повернете влево или вправо, вы увидите, где ремень генератора, генератор, там дыра. Там просто дыра. То есть вода туда залетает только в путь. Вода, грязь, все говно, короче, все туда. Чтобы этого не было, нужно немножко заморочиться. Ну, это все и делается быстро. Одно-два отверстия делаете сбоку там в защите. Берете там кусок шумоизоляции какой-нибудь, огрызок, не знаю, там, или купите там одну пластину. И на клипсы просто туда его посадить аккуратненько. Все. Она закроет боковинку, и вода больше в то пространство, там подкапотное, попадать никогда не будет. Вот. Это вот как рекомендация, вот, чтобы знали. Еще один момент теперь. При езде, когда ехал один раз, у меня с того ни с сего был перегрев мотора. Но он на секунду, то есть температура поднялась максимально и исчезла. То есть эту проблему я уже сказал, что вот так у меня такая ситуация была, уже когда был в салоне у дилера, просто дополнительно сказал, что вот такая ситуация была. Вот, сказали, что посмотрят. Только когда машину выгнали, мастер мне показал, когда открываете капот, где радиатор, он говорит, смотри туда вниз, внутренняя сторона, там два ряда радиаторов получается, и второй, который внутренний, вот его внешняя сторона, там просто как на валенке, там все просто сплошняком, короче, была там пыль, грязь, короче, вся эта ерунда. То есть это была именно проблема, выскочила перегрева именно от этого. То есть проблема решается, мойка радиатора. Теперь рассказываю, сколько попросили за это денег. И я вам скажу, порекомендую, как эти деньги сэкономить. Ценник зарядили в 20 тысяч рублей. Мойка радиатора 20 тысяч рублей. Я посмеялся, он говорит, смешно, не смешно, но такие цены. Я говорю, я понял, все, до свидания. Как это почистить? Не обязательно, есть видео там какое-то, там, да, можно снять бампер, можно там снять радиатор, там антифриз, или там заморочиться, там можно полностью сделать. Но все можно сделать намного проще, не снимая бампера. Вы открываете капот, где-то защелка есть, где открывание капота, там отверстие есть к радиатору. Туда посветите фонариком. Если вы там увидите пыль, грязь,
спокойно можете керхером или на мойке самообслуживания. Только сразу говорю, на мойке самообслуживания, когда включаете воду, не нажимайте курок, чтобы напор был сильный, чтобы там ничего там, ну, сотой там не погнуть, не повредить, там еще чего-нибудь. Тем напором, который есть, он такой слабенький. Вот туда вставляете пистолет в это отверстие и промываете. Все. Там сразу видно будет, если грязь есть, она вся вниз падает. Снова фонариком туда светите, и у вас чистейший радиатор. Это экономия 20 тысяч рублей. Потому что в других сервисах это тоже стоит денег. Это будет стоить минимум десятку. Вот. Еще как вариант, если кто хочет более заморочиться, типа там поидеальнее помыть радиатор, делается тоже легко. Не нужно его снимать. Чтобы снять передний бампер, да, там дофига клипс, саморезы, откручивать, да, его несложно снять, но нужно заморочиться, поковыряться там случайно. Что я рекомендую? Когда открываете капот, там сверху клипсы, там 6 или 8 штук клипс. Снимаются на раз-два легко. Там пластик сверху. Вы его снимаете, и вам просто открывается сверху больше доступ к радиатору. То есть площадь сразу у вас увеличивается намного, где можно как его промыть. То есть таким образом, без снятия радиатора, без снятия бампера, можно спокойненько промыть и не заморачиваться. Вот. Потому что у каждой машины на каждом пробеге может быть сильно засран радиатор, у кого-то не сильно. То есть у кого машина там с пробегом, скажем так, от полтинника уже, то я рекомендую посмотреть, что там есть. То есть там, если пробег небольшой, соответственно, там и, наверное, пыли и грязи будет мало. То есть это легко промыть и все. Чтобы на будущее просто у вас не появился перегрев мотора, потому что есть случаи, когда к дилеру обращались, я просто знаю, машина посреди дороги встанет, на эвакуаторе ее везут туда, с вас возьмут денег полные карманы, вот, и будете довольны или недовольны, я не знаю уже. Вот, поэтому, чтобы этого не произошло, лишний раз можно проверить и сполоснуть просто. Еще один момент, который мне не понравился, но это уже к этому не относится. Когда этот у меня свист появился, мы с другом решили открыть капот, посмотреть, что там. Первое. Официалы потеряли резинку на крышке, которая закрывает мотор. Мы ее, если крышку снимаем, нет одной резинки, которая уплотнительная, она закрывает, да, защелкивает вот на двигатель. Одной не было. Это мелочь, да, но они ее потеряли. Это уже предъява. Раз. Второе. Когда они заливали, видимо, масло, они зачморили мне пол мотора. Он был весь в масле. То есть я могу подумать, допустим, или прокладка хреновая, допустим, нужно менять. Или, может быть, там в колодцах, свечах, может быть, масло, еще чего-нибудь. Я ж не знаю, допустим, да. Они просто мне учморили мотор маслом. Вот я и приехал, помимо этого свиста, я взял, а дождь был сильный, я позвал мастера, я говорю, пойдемте покажу, потому что там зонтик, не зонтик, мне не интересно. Пошли, я покажу, а потом я за вас все спрошу. Вот. Я говорю, смотрите, я за последние 2 ТО заплатил 50 тысяч. Ладно бы я делал где-нибудь в гараже, я бы промолчал. Но я делаю только у вас, обслуживаюсь. Ваши мастера потеряли, ну я говорю в грубой форме, сами знаете, как это, другое слово, потеряли резинку и зачморили мне мотор. Будьте добры, снимайте с новой машины, с другой машины снимайте, верните мне эту резинку обратно и помойте мне. Мотор, говорю, не нужно мне мыть и под капотом все. Вы только помойте то, что вы усрали. Вот. Все, мастер понял, ушел. В итоге, когда машину мне отдавали, они помыли под капотом все. То есть у меня машина была как будто бы из салона. То есть, видимо, там кто-то накосячил. Вот была предъява, вот они сделали, потому что только так, наверное, с ними можно разговаривать, по-другому никак. Вот. А так больше ничего. Надеюсь, видео было вам полезно, интересно, хоть отняло у вас немного времени.
Надеюсь, оно будет вам приятно, поможет в чем-то, рекомендательно, что вот так. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, кому понравилось. Дальше будем смотреть, что будет дальше. А так, пока вот такие вот дела. Всем удачи, всем пока.